Я много лет ношу пальто. Оно практически мой почерк. Впрочем, стих мой лишь про то, как почерк мой размыт. Точен. Я много лет ношу пальто, и кисти слились с рукавами. И участь вся моя про то, что эта участь роковая. И стих отныне мой о том, что жизнь становится привычкой. Я много лет ношу пальто, и этот умысел трагичен. Я столько лет ношу, что здесь важна не совокупность пятен, но то, что не пальто, а крест несу. Не крест несу. Проклятие. Я много лет пальто ношу, давно потерлось и не ново. И я всю жизнь о нем пишу. К нему лишь подбираю слово. Я столько лет ношу, что ты, мой пристальный, в совместном торсе не разглядишь, где чьи черты мои. Пальто, наш образ стерся, наш образ слился. Столько лет ношу, что я про то лишь помню, что пуговиц вот здесь двух нет, что пуст карман, что ворот поднят. Пальто, прихожая, повтор его надену я на плечи, и в зеркалах одно пальто. Мне отразиться больше нечего. В приподнятом воротнике уже не виден подбородок, я стал законченным никем. Сей образ выписан подробнее, чем мой, не я. Пальто откроет дверь, нажмет на кнопку. Пальто отправится лифтом ловить таксо на остановку. Пальто войдет в продрогший холл и прямо в центре ресторана. Пальто начнет себя легко расстегивать. Какая драма. Постойте, постойте, что за... Почему здесь замысел упрямый? Что есть в пальто? Ну шерсть, ну драп. Какие могут быть здесь драмы? Пальто застынет на мосту и процитирует Шекспира. Затем пальто взойдет на стул, пальто повесится на спинке. И в чем же драма у пальто? Что моль заела, локоть стерся. А драма у пальто лишь в том, что воротник уже расстегнут. Пускай не взят трагичный тон, пусть не распят под рукавами, но у пальто вся участь в том, что эта участь роковая. Пальто застынет не дыша, пальто еще помедлит малость, неловко снимет шляпу, шарф, всего 7 пуговиц осталось, всего 7 пуговиц и шарф, а пальто хранит какой-то оттиск. Что дальше там? Душа? Душа? Душа пальто? Да вы смеетесь. Пальто возьмет себя. Пальто само возьмет себя и снимет. А под пальто там кто? Никто. И этот звук точнее, чем имя. И это то, зачем пальто носил всю жизнь не кто-то снова. Никто, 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 никто. И это грандиознее слово. Никто и сброшенное пальто. Никто и замысел упрямый. Никто, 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 никто. А кто идет? Никто. В том драма, в то лемма, теорема, ток. Закон Буравчика? Никто ли? А кто открыл его? Никто, никто. Вы точно угадали. А чем закончится никто? Ничем? Ничем. Опять вы в точку. Никто, никто. А что потом? Родится ли у них никточка? Нет. Никого ни у кого, никто ни с кем, и никакая нет никого ни у кого. В эту суть всю жизнь вникаем. Затерлись имена, потом затерлись лица. Вот вам лемма. Висит на плечиках пальто. Ничейный и ничьей вселенной. Браво!